Привет, друзья! С вами Антон Зубцов. Как вы думаете, почему большинство людей не записывают свои видео, несмотря на то, что знают о том, что видео очень хорошо продвигает в интернете? И, как правило, у людей такие есть сомнения. Ну, я не очень хорошо выгляжу. Ой, а что там у меня за спиной такое? А вот что я такого умного скажу? Вот надо же поделиться какой-то полезностью. На самом деле все совсем не так. И совершенно не обязательно вам записывать какое-то свое живое видео. Достаточно сделать несколько фотографий с вашего отдыха, с вашей тусовочки и сделать небольшое слайд-шоу, наложить музыку и выложить на свой канал YouTube. Ваш канал будет наполняться, к вам на канал будут приходить и смотреть, какой вы не только в бизнесе, но и в жизни. Вот как, например, вот это видео, которое вы сейчас посмотрите, небольшое слайд-шоу о том, как мы с моей женой Мариной Хан ходили на костер. Прошу к просмотру. Ну, как вам слайд-шоу? Понравилось? Смотрите, вот не бойтесь записывать видео, не бойтесь того, что есть у вас там. Вам всегда есть что сказать. Даже если вы не будете записывать там живое какое-то видео, запишите слайд-шоу, поделитесь с миром своими удовольствиями, своими успехами, своей радостью, своим отдыхом. Дайте это миру, и мир вам ответит. Если понравилось видео, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал YouTube. Обязательно возьмите в подарок книгу «Как записать свой видеоурок». С вами Антон Зубцов. До встречи в следующих видео. Пока-пока!